Всем доброе или недоброе утро. Харьков нас так и манит. Мы в Харькове. В детской больнице. Приехали на скорой. Сегодня я уже улыбаюсь. Вчера сил не было у меня улыбаться. К тому же еще вчера попали здесь под прилет. Вылетали так. Тетя нам не разрешает. Аня с катетером. Сегодня легче, вчера была жесть. Тук-тук, ну не выпускают, говорят, не выходить. Да. Покажу вам завтрак, обед, ужин. Нам уже капельницы сделали. Ну не облизывай ты умывальник. Ну, человеческий фактор. Мы вчера вызвали скорую, потому что у нее был очень твердый живот. Наплакала, была по 39 температура. Так вот, мы были за новой водолагой в селе. И нам в открытую женщина сказала, она не хочет нас везти на Харьков, потому что у нее пересменка. Я говорю, так ко мне что, от этого не холодно, не жалко, что у вас пересменка. У меня ребенок. Иди сюда. Тетя, поругались, но второй фельдшер, наоборот, выходя, сказал, я тоже за Харьков. Приехали сюда, но, чтобы вы понимали, нам анализы взяли всем, 7:30 рентген. Врач до 3 утра не пришел. Было подозрение на аппендицит. Так вот, сколько бы я ни ходила, врач пришел в 3, когда я проснулась, у малышки поднялась слегка температура, я вышла опять в очередной раз ругаться, и тогда пришло 2 хирурга. Ну, аппендицит исключили, похоже на кишечную инфекцию, скорее всего, из-за молока, а там не знаю. Так, палата, 3 кровати, сейчас я вам покажу палату. Палата, 3 койки, они очень узкие. Я попросила кроватку, очень нехотя дали кроватку. Аня, хотя не очень спит, но пару часов она поспала. Плюс она фиксирует. Я могу ее чуть-чуть отодвинуть, сюда положить руки. Тумбочки такое. В боксе туалет, стол, ванная комната и умывальник. Вполне. Меня условия устраивают, а вот отношения, конечно, капздец. Так, показываю вам завтрак. Овсяная каша, капуста, омлет, кусочек хлеба Аня уже ест и чай. В принципе, посуду можно попросить, дают пить. Это моя, ну, Аня, на, пей. Это чаечек, пей. Вкусно? Ну, подожди ты меня. Ну, подожди. Подожди. Что? Красный квадратик? Наши больничные будни. Сходили в буфет. Сказали, до завтра еще будут наблюдать. Кого-то перевели в инфекционку, кого-то отпустили домой. Сказали, горло еще красное. Горло может давать температуру, поэтому понаблюдаем. Надеюсь, обойдется. В инфекционку я не поеду. Сейчас должна быть долгожданная встреча с папой, с которым не виделись 5 дней. Но встреча будет не там, где хотелось. Вот, все, кофемашина есть возле больницы. Я помню, что в тот раз была. Так, не помню, что, блин, на себе кофту не взяла, ну ладно. Сейчас ждем папу. Наверное, к шлагбауну подвезут. Кстати, тут тоже гарь, дым. Дышать не очень хорошо. Сейчас скорая помощь, да. Вава. Да. Ба, сейчас папа приедет. О, мама кофе выпьет. Иначе она сдохнет. Папа фу делает. Но, папе. Да, ну пойди порядки наведи. А ну пойди порядки наведи.
Держи ее, у нее катетер, Вить. Да, дитина вчора і і сьогодні різні люди. Вот так выглядит обед. Не пойму, почему плохая фокусировка. Пшенный суп, чаечек, кусочек хлеба. Можно было еще кашку, овсянку взять или ячневая, не помню. Мои соседки выписаны. Теперь показываю вам палату. Вот палаты. 3 кровати там с питанютом. Постель. Постель выдают. А то вечная проблема с постелью. Постель, в принципе, выдают. Ванную комнату уже могу показать. Вот так это выглядит. Умывальничек, ванночка горячая. Мы вышли погулять. Вечер уже. Нас прокапали опять. Не вижу... Да, площадка, пошли. Не вижу вообще рациональность прокапывания антибиотика при неподтвержденном диагнозе. Ехали с подозрением на аппендицит, потом расстройство, отравление или кишечка, непонятно. И дальше, получается, уже и лор, и педиатр подтвердили, что горло красное, нос заложено. Ну, скорее всего, или кишечный грипп, или ротавирусная инфекция. Зачем антибиотик? Ну, всем давно доказано, что... Что там? Кто там? Ну, как бы... Не хочется со всеми ругаться, и так везде отстаиваешь свои права, свои возможности. Например, та же диарея при антибиотике маленькому ребенку будет еще больше. Уже прохладненько так, но зато нету гари. Утром была гарь. Надеюсь, нас скоро выпишут домой. Потому что мы без приключений не будем. Так. Ну все, на этой ноте мы завершим наше видео.